Приятно познакомиться, кстати. Нейт. Классное имя. А ты? Пока. Кто знает, может, еще увидимся. Да. Пока. Ты пыталась меня найти? Это невероятно. Я тоже не могу тебя забыть. Ты меня выследила? Это очаровательно, но я здесь не ради тебя. Мы отлично развлеклись, Нейт. Но чтобы заинтересоваться, мне нужно кое-что большее. Рада была тебя повидать. Постой, может, все-таки скажешь свое имя? Выглядеть круто, это мой прием. Но, возможно, мне надо измениться. Отныне мы равны. А только мы вместе. Правда, хороший и честный человек. Я думала, таких уж не бывает. Я из редкой породы. Если найдешь такого, надо держать его крепче. Мне кажется, ты вернулась за мной. Ты очарователен. Нет, я серьезно. Ты была несколько месяцев в Лос-Анджелесе и убеждала меня, что это была ерунда, просто интрижка. Но в итоге ты не смогла жить без меня. Я решила, что тебе будет проще ненавидеть меня. И если честно, я наказывала себя за то, что сделала с тобой. У меня есть чувства к тебе. Я знаю, что ты слаб. И я обещаю, что мои чувства не помешают твоим отношениям. Ты расстался с Лолой, может, и у тебя есть чувства ко мне? Я не права? This is the last time I say it's been you all along. This is the last time I look at you. Есть вещи и похуже, чем застрять с такой, как я. Как будто тебя волнует кто-то, кроме тебя самой. Ты лжешь мне с момента, когда мы случайно встретились в Лос-Анджелесе. Я никогда не лгала про мои чувства к тебе. Думаю, в сердце ты это знаешь.